Здравствуйте, друзья. Фотоаппараты типа вот этого Nikon F70, FM10 особенно. Значит, как-то я отложил в сторону, потому что, ну, особенно вот этот, потому что здесь нет диаптрийных настроек по глазу. Перестал нормально видеть и ни клиния, ни растер. Думаю, что делать, порылся в интернете. Смотрю, продается вот такой вот наглазник с диоптрийной коррекцией плюс 2. Думаю, возьму в любом случае, оказался даже японский, представляете? У меня уже зрение подсело уже на плюс 3, где-то так, даже ну, когда устают глаза еще и больше. Оказалось, вполне достаточно. Очень плотно одевается, очень хорошо фиксируется. Пришла эта линзочка в таком пакетике мне. Оказалось, японская даже, представляете? Ну, думаю, возьму еще одну. Залез в интернет. Нет, не на явности мая Еще работать. Дивлюсь, там одна пропозиция Е по 1500. 30 с лишним долларов получается. Уже думаю, ладно. Обойдусь пока одной. Значит, Nikon F70 там, в принципе, автофокус есть, а вот FM. 10 как раз таки, как раньше снимал на него в 90-е годы еще. Так что вот одна из таких полезных вещей, это вот такая вот насадочка. Сделана очень качественно. Я тут смотрю, так впаяно, ну как бы вроде бы как одевается очень плотно. И сюда хорошо подходит. И сюда. Очень плотненько садится, фиксируется. Вот, все, не выпадает ничего и так почти незаметно, кстати. Вот смотришь и раст и растер кли... и, раст, и все отлично видно. Так что ну, рекомендую, у кого подсело трошки зрения, отличный вариант, чтобы снова достать фотоаппараты аппараты, где нет э, диоптрийных настроек вот, под глаз. Жаль, что у них нет, конечно, ни вот, F5, там уже есть, конечно, у всех, по-моему, в цифровых тоже здесь, но э, именно вот вот эти старые аппараты, в которых все ручное, вот как-то вот нет у них. работает он до сих пор справненько вот такая вот упаковочка написано Japan и там на насадочке тоже Japan оказалось Да, отличненько видно все. Прям и растер виден, и клиния работает. Все четенько. Это чтобы в очках не ходить с очками. Я не люблю в очках ходить. Поэтому для меня этот вариант вообще шикарный. Всем добра, спокойной ночи.